15장 21절에서 28절입니다. Матвея 15, 21, 28. 마태복음 15장 21절에서 28절. Матвея 15, 21, 28. 마태복음 15장 21절에서 28절까지. Матвея 15, 21, 28. 한 목소리로 읽겠습니다. 예수께서 Выйдя оттуда, Иисус говорил со странным тяжким слезом. Женщина подойти, выйдите и кричали: «Помилуй меня, Господи, Господи, дочь моя беззаконна». Но он отвечал ей словом, и ученики его приступили просить его: «Все ее научить за нами». Он же сказал им: «Я познан Бог, как погибший дома Израиля». Если тогда говорит: «Господи, помоги мне», он же сказал: «Я пошел за людей пса». Господи, мои псы, и я правительство Господь. Когда Иисус сказал: «Женщина, не корнея, а будет тебе по желанию, исцелилась дочь 예수께서 대답하여 이르시되 여자야 네 믿음이 크도다 네 소원대로 되리라 하시니 그때로부터 그 딸이 나으니라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 믿음의 능력입니다. Сегодняшняя тема проповеди – сила веры. 특별히 28절의 끝에 보면은 그때부터 그 딸이 나으니라고 했습니다. 28 написано в конце: «И исцелилась дочь ее в тот час». 이 부분을 오늘 여러분들이 꼭 기억하시기 바랍니다. Я рада, что сегодня вы могли запомнить это. 예수님의 말씀은 듣는 그때부터라고 되어 있습니다. Написано тогда, когда услышала слово. 아멘. 오늘 특별히 부활절 예배로 드리고 유아 세례식과 학습 세례식이 성청식이 있습니다. И сегодня у нас будет крещение младенцев, сегодня у нас будет причащение, и сегодня у нас будет обучение. 그래서 간단하게 말씀을 핵심만 말씀을 И 해드리겠습니다. поэтому слово будет немножко короче, чем обычно, я скажу вам только основное слово. 예수는 그리스도십니다. Иисус есть Христос. Аминь. 그건 우리는 꼭 하고 넘어가야 합니다. Мы обязательно должны с вами всегда говорить об этом. 예수 그리스도가 한 이름이 아니라 예수가 바로 그리스도십니다. Не просто Иисус Христос, а Иисус есть Христос. 아멘. 그 사실을 믿는 저와 여러분은 하나님의 자녀입니다. И мы с вами верим в Христа, поэтому мы с вами являемся чадами Божьими. Аминь. 아멘. 그렇다면 모든 문제 끝났습니다. И поэтому все наши проблемы закончились. Аминь. 요한복음 19장 30절에 예수님께서 고난받으면서 십자가에서 죽으시면서 마지막 헌신설교였어요. От Иоанна 19:30 написано: в последние мгновения своей жизни, когда Иисус страдал на кресте, есть то, что Он сказал нам. 뭐라고 했습니까? Что Он сказал? Все свершилось. 다 이루었다. Он сказал, что все свершилось. 아멘. 그 다 이루신 예수님께서 부활하셔서 지금 성령으로 우리와 함께 계십니다. Христос, который все совершил, Он воскрес и сейчас Духом Святым пребывает вместе с нами. 아멘. 부활절 말씀을 따로 준비해야 할까 하다가 우리가 계속 마태복음을 읽어 내려가기 때문에 이 가나안의 여인의 믿음을 보고 부활절 메시지를 전달하고자 합니다. Я хотела отдельно подготовить слово именно для Пасхи, но сейчас мы с вами идем дальше по Матфею, поэтому я оставила это слово. 우리는 어디 말씀을 보든지 예수가 그리스도라면 선포하면 됩니다. С какого бы мы с вами писания читали Библию, самое главное, что мы могли увидеть, что Иисус является Христом. 여러분 많은 교인들이 예수 그리스도 하고 다니는데 예수가 그리스도라는 사실을 잘 모르고 있어요. В основном прихожане все говорят: Иисус Христос, Иисус Христос, но они не знают истину, что на самом деле Иисус является Христом. 이 땅에는 그리스도가 필요합니다. На этой земле, потому что необходим Христос. 하나님 떠나서 하나님 만날 길이 없는데 그리스도께서 하나님 만나는 길을 열어주셨어요. Потому что люди отошли от Бога, поэтому им нужен путь встречи с Богом. Христос открывает нам путь встречи с Богом. 우리 죄 문제로 저주 재앙에 빠져 죽을 수밖에 없는데 그리스도께서 우리의 죄 문제를 해결해 주시고 Мы впали с вами в первородный грех и должны были умереть за свои грехи, и Он спас нас от наших же грехов. 우리의 원수 마귀 사단을 우리의 힘으로 꺾을 수 없는데 그리스도께서 그 사단의 머리를 깨뜨리다고 И 했습니다. мы не сможем победить нашего врага, дьявола, сатану, и Он победил нашего врага, дьявола, сатану. 그래서 우리는 그리스도가 필요해요. И поэтому нам нужен Христос. 그 그리스도가 누구냐고요? И кто такой этот Христос? 예수님이시죠.
Его зовут Иисус. 그래서 Аминь. 예수는 그리스도라고 우리가 И поэтому мы с вами провозглашаем, что Иисус является Христом. 아멘. 꼭 여러분 오늘 부활하신 예수님을 통해서 그리스도의 언약을 붙잡고 가시고. И я желаю, чтобы сегодня вы могли ухватиться за Иисуса Христа, который воскрес, и держаться за этот завет. 그리스도로 오신 예수님께서 오늘 보면 병든 자를 많이 고치는 모습이 나옵니다. И сегодня мы с вами читали, что Он исцелил многих больных. 22절에 여인이 지금 귀신 들린 딸을 데리고 예수님 앞에 나왔어요. И здесь видно, что одна дочка одной женщины, она была бесноватой, и она бегала за Иисусом и что-то кричала постоянно. 이뿐만 아니라 마태복음 보면은 많은 병든 자를 고치는 모습이 И до 나옵니다. этого мы с вами читали от Матфея, да, что Он исцелял многих больных. 마태복음 4장 24절에 보니까요. Матфея 4:24. 병들고 고통당하고 귀신 들리고 간질한 자, 중풍병자들이 예수님께 나오는 모습입니다. Матфея 4:24 написано, что и больные, бесноватые люди, которые были неисцелимы болезни, все приходили к Нему, Он исцелял. 또 마태복음 8장에 보면은 무덤 가운데 귀신 들린 자가 나와 예수님 앞에서 고침을 받는 모습이 나옵니다. Матфея 8:16 говорится, тот, который жил в гробах, то есть был бесноватый человек, он был исцелен Иисусом. 마태복음 8장 16절에 보면은 귀신 들려 병들었다고 기록되어 있습니다. Матфея 8:16 написано, что он болел, и он был бесноватым, и он исцелил его Иисус. 예수님께 나와서 이 사람들도 나음을 받고 8장에 보니까 사람들이 굉장히 놀랐다고 되어 И 있습니다. написано, что те, которые исцелялись Иисусом, они очень сами даже были удивлены, что Иисус мог так исцелить. 또 마태복음 9장 32절에 보면 귀신 들려 벙어리 된 자가 나옵니다. Матфея 9:32 написано о том, что были бесноватые люди, которые были глухонемые. 또 마태복음 12장 22절에 보면 귀신 들려 눈이 멀고 벙어리 된 자라고 기록되어 있습니다. Матфея 12 глава 22 стиха тоже говорится о том, что были бесноватые люди, которые были глухие, слепые, немые были. И Он их всех исцелял. 이 말은 벙어리가 된 사람이 귀신 들렸다 그 말은 아닙니다. Это не о том, что они были бесноватые, а потом они были глухие и слепые. 벙어리 가운데 귀신 들린 벙어리도 있다는 거예요. Это значит, что просто среди таких слепых и глухих были люди, которые были еще и бесноваты. 그런 사람들은 복음을 받음으로 바로 해결될 수가 있습니다. И поэтому такие люди, если познают Евангелие, они тут же получают решение всех своих проблем. 병이 드는 과정에는 여러 과정들이 있습니다. То есть люди по-разному могут заболеть. 그러나 귀신 들려서 병드는 사람도 있습니다. Но также есть люди, которые заболели, потому что они, в них вошли бесы. 오늘 성경에는 귀신 들린 딸이라고 되어 있습니다. Здесь написано в Библии, что эта дочь была бесновата, жестоко беснуется, в 22 стихе. 그래서 귀신 들려 지금 고통 가운데 질병 가운데 있는 그 딸을 데리고 여인이 데리고 났습니다. И сейчас ее мама, она привела ее для того, чтобы Иисус исцелил. 여러분 우리가 문제가 있으면 그 문제가 중요한 게 아니라 그 문제를 통해서 사단이 역사할 수 있다는 것입니다. Не то главное, что у нас с вами есть какие-то проблемы. Мы должны понимать, что главное, через эти проблемы может действовать сатана. 여러분이 그걸 볼 수 있는 영안이 열리시기를 예수님과 축원드립니다. Именем Иисуса Христа я благословляю вас, чтобы у вас открылись духовные глаза, которые могли это видеть. 오늘 이 여자가 예수님께 나왔습니다. И сегодня эта женщина пришла к Иисусу. 얼마나 간절하게 불렀던지 제자들이 시끄럽다고 그 여자를 보내달라고 И 얘기했어요. насколько она громко кричала, идя за ним, что ученики сказали, чтобы она ушла от него сейчас. 내 딸이 흉악한 귀신 들렸다고 고쳐달라고 그랬어요. И она кричала, она говорила, что моя дочь жестоко беснуется, исцели ее, Господи, помилуй. 근데 중요한 것은 그냥 이야기한 것이 아니라 주 다윗의 자손 예수여 그랬어요. Но она не просто кричала, она кричала ему, Господи, сын Давида. 근데 이때 우리가 이해하지 못한 말이 나옵니다. И бывает так, что люди не понимают, что это. 예수님께서 누가 주인이 떡을 개에게 주겠느냐고 그랬어요. Но вдруг Иисус говорит ей, разве хозяева дают хлеб своим псам? 이해할 수 있겠습니까? Вы понимаете, что здесь написано? 왜냐? 그 사람들은 이스라엘의 원족속이 아닙니다. То есть это означало, что она не является из израильского народа. 이 여자는 오늘 여기 마태복음에 보면 가나안 여인이라고 되어 있습니다. Написано, что она была из Каны Галилейской. 그리고 마가복음에 보면은 수로보니게 여인이라고 되어 있습니다. И от Марка написано, что она была из Афиты. 쉽게 말해서 이스라엘 사람이 а니라는 거예요. Другими словами, она просто была не израильтянка. 그래서 어떻게 자식에게 주는 떡을 개에게 주겠느냐고 И 그렇게 поэтому Иисус говорит, как же можно хлеб бросать его псам? 그런데 이 여자가 낙심하지 않고 아주 중요한 말을 했습니다.
Но она не отчаялась, когда же Иисус сказал так, она сказала очень важные слова. 개도 주인의 상에서 떨어지는 부스러기를 먹지 않느냐고 Она 했어요. сказала, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола Господь их. 이때 예수님께서 말씀하시기를 여자야 너 믿음이 크도다 너 소원대로 되리라고 И 말했어요. тогда Иисус сказал, и женщина, да будет по вере твоей. 자 그러면 어떻게 해서 이런 역사가 일어날 수 있습니까? То есть, каким же образом случилось это событие? 정말 우리는 하나님의 말씀을 오늘 잘 붙잡는 시간 되시기 Я 바랍니다. хочу, чтобы это было время, когда мы могли ухватиться за Слово 그 Божье. 말씀을 받을 때 나음을 입은 일. Потому что только тогда, когда вы держите за это Слово, тогда оно совершается в вашей 여러분이 жизни. 오늘 말씀을 받는 순간 질병에 있는 사람은 치유받는 역사가 일어나시기를 예수님으로 축원합니다. И мне всегда благословляет тогда, когда вы будете принимать это Слово, чтобы вы могли получить исцеление, если есть те, которые болеют. 그러면 어떻게 이 말씀을 어떻게 했기 때문에 이 역사가 일어났느냐? Каким образом произошло такое событие, такое действие? 오늘 성경에 보니까 이 여자가 단순하게 예수님께 나온 것입니다. И сегодня вот эта женщина, которая пришла к Иисусу, она не просто так взяла и пришла к Нему. 예수 그리스도가 바로 메시아라는 사실을 알고 나온 것입니다. Но она знала, что Иисус является Мессией. 왜요? Почему? 주 다윗의 자손 예수라고 했습니다. Потому что она сказала, Господи, Ты сын Давида. 이것은 단순한 예수 믿는 것이 아니고 예수가 바로 메시아라는 사실을 고백하는 Это значит, что она знала, кто Он такой. Она знала, что Он не просто Иисус, она знала, что Он Мессия. 거예요. 다시 말해서 예수가 그리스도라고 고백하고 나온 것입니다. Другими словами, можно сказать, что она исповедует, что Ты Христос. 아멘. 구약에서 선언하신 그 메시아가 지금 당신이지 않냐고 고백합니다. Другими словами, ведь Ты тот самый Христос, которого мы ждем, та самая Мессия, которую мы ждем. 그래서 주 다윗의 자손 예수야. И поэтому она исповедует, что Ты сын Давида. 굉장한 중요한 말씀입니다. Вот это очень важно. 오늘 부활절 예배를 드리고 있는 이 순간에 정말 말씀을 붙잡기를 예수님으로 И 축원합니다. поэтому я желаю, чтобы вы сегодня могли ухватиться за слово. 가나안 여자의 믿음을 통해서 부활하신 그리스도의 언약을 회복하시기 바랍니다. И чтобы вы могли восстановиться в положении сейчас и в той же вере, которую имела эта женщина. 첫 번째입니다. Первое. 말씀의 주인공이심을 알았습니다. Она знала, что он является героем Слова 주 Божьего. 다윗의 자손이여라고 가나안 여자가 고백하면서 예수께 나왔다는 것은 말씀의 주인공임을 알고 나온 것입니다. То есть она знала, что он является героем Слова, поэтому она сказала, что ты сын Давида. 특히 이사야 53장 5절에 보면요, 그가 찔림은 우리의 허물 때문이요, 그가 상함은 우리의 죄악 때문이라. 그가 징계를 받음으로 우리는 평화를 누리고 그가 책직을 맞음으로 우리는 나음을 받았도다. 한 언약을 붙잡고 나왔습니다. И она не просто вышла, она ухватилась за завет. Исайя 53:5 написано, что ты был мучим за нам, и ты умер за грехи всего этого мира, и наказание мира было на тебе, и ранами Иисуса Христа мы исцелились. 지금 내 딸이 나음을 받을 수 있는 말씀의 주인공 예수. И она знала, что он именно тот герой, который может по слову исцелить сейчас ее дочь. 특히 창세기 3장의 저주를 해결할 수 있는 창세기 3장 15절의 주인공이시라. И также она знала, что в Бытие 3:15 он именно тот герой, который написан в Бытие 3:15. 여러분의 우선이 바로 당신 아니십니까? 주 다윗의 자손 예수야. И поэтому она говорит, ведь ты же есть семя женщины, ты сын Давида. 아멘. 굉장한 중요한 언약을 붙잡고 나온 겁니다. И поэтому она ходила за самый важный завет и предстала пред Иисусом. 창세기 3장 저주 가운데 있는데 하나님의 복음을 주신 창세기 3장 15절 여인의 В 후손이요. Бытие 3:6 мы знаем, что мы получили проклятие, поэтому в Бытие 3:15 она говорит, что ты же есть Мессия. 아멘. 분명히 창세기 3장 15절에는 여인의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 В 거라고. Бытие 3:15 написано, что семя женщины поразит в голову. 그 말씀의 주인공 주인의 자손 예수야. И поэтому сказал, что ты сын Давида, и ты являешься этим героем. 그 언약을 붙잡고 나온 겁니다. Она ухватилась за этот завет и сегодня предстала. 그리고 출애굽기 3장에 여러분 집안이 완전히 망했는데 거기서 해결되는 출애굽기 3장 18절의 주인공이 알았습니다. И даже исход 3:18, она знала, что он является героем этой крови. 어린 양의 피를 바른 바로 당신 아니십니까? И то, что она мазали кровью косяки, говорит, это есть твоя кровь. 그걸 언약으로 붙잡고 알고 났습니다. И поэтому она знала, что это завет, и поэтому она говорила об этом исповедовании. 어린 양의 피를 문설주에 바를 때 모든 죽음이 물러갔습니다. И она знала, что когда помазали кровью косяки, тогда вся смерть, она отошла. 아멘. 여러분이 정말 어린 양의 피를 언약으로 붙잡을 때
여러분의 가정과 여러분의 자녀, 여러분의 사업체 역사는 흑암은 무너지게 되어 있습니다. И тогда, когда вы помажете кровью косяки дверей своего бизнеса, своей жизни, тогда все силы тьмы будут разрушены. 아멘. 이뿐만 아닙니다. И не только это. 이스라엘이 포로되어 죽게 되었는데 이사야 7장 14절에 그 주인공이 당신 아닙니까? И также она знала, что Израиль находился в рабстве, поэтому она говорила, Исайя 7:14, что ты ведь есть Иммануил. 뭐라 합니까? 지금 이스라엘이 바벨론에 포로되어 있습니다. Потому что это было время, когда Израиль находился в плену. 그때 하나님이 주신 말씀입니다. Это было слово, которое тогда 처녀가 잉타의 아들 낳았니 그 이름을 임마누엘이라. Все девы зачет и родится на нарекут ему имя Иммануил. 아멘. 포로에서 해방받을 수 있는 길이 바로 임마누엘 대신 예수님 당신 아니십니까? И она говорила, что это путь Иисуса, когда мы можем освободиться из плена. 그리고 베드로가 고백했습니다. Также Петр исповедовал. 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 그 사실을 알고 지금 나왔던 것입니다. То есть, другими словами, зная эту истину, она предстала пред Иисусом. 아멘. 여러분 개인적으로 다를 수가 있습니다. Конечно, мы все с вами разные. 여러분이 그리스도를 아는 순간부터 치유되기를 시작합니다. Но тогда, когда мы с вами познаем Христа, мы одинаково получаем исцеление. 어떤 사람은 즉시, 어떤 사람은 또 길게 그러나 반드시 응답이 온다는 것을 언약으로 붙잡으시고. И вы хотите заметить, что у всех по-разному. Кому-то Бог сразу дает ответ, кому-то чуть попозже, но мы должны знать, что Бог, несомненно, дает ответ. 아멘. 틀림없는 사실. То есть это несомненная истина. 아멘. 나에게 응답이 늦게 와서 그리스도가 안 계시는 게 아니라 Если мы поздно получаем ответ, это не значит, что нету Христа. 하나님은 분명히 우리에게 응답하십니다. Потому что Бог, несомненно, дает нам ответ. 여러분이 언약을 붙잡고 있느냐 안 붙잡고 있느냐가 Важно то, держимся ли мы с вами за завет или нет. Вот это 그 важно. 언약이 뭡니까? А что является для нас заветом? 그리스도. Христос. 아멘. Аминь. 창세기 3장 15절 여인의 우선요. Бытие 3:15 семя женщины. 출애굽기 3장 18절 어린 양의 피의 Исход 주인공이시죠. 3:18 он является героем крови. 이사야 10장 14절에 임마누엘 하신 예수님이시죠. Исайя 7:14 он является Иммануилом. 그분이 지금도 살아계신 하나님의 아들이십니다. Он является, Христос является Сыном Бога Живого. 아멘. 이 여자가 지금 이 언약을 붙잡고 주 다윗의 자손 예수여 하고 Эта женщина ухватилась за этот завет, поэтому она предстала пред Иисусом Христом и сказала, что ты сын Давида. 아멘. 아멘. 그래서 여러분들도 지금부터 먼저 알아야 하겠습니다. И поэтому есть то, что мы с вами должны знать в первую очередь. 예수님이 누군가를 먼저 하시다. Мы должны знать, кто такой Иисус. 아멘. 그 언약 놓치면 여러분 실패합니다. Если мы не сказать, мы будем терять поражение. 글쎄요, 실패하는 건 아니고 여러분이 고통을 당하게 됐어요. Может быть, не поражение, но мы будем постоянно страдать в своей жизни. 우리는 하나님의 자녀이기 때문에 절대 실패하지는 않습니다. И потому что мы чадо Божие, мы не потеряем поражение. 멸망하지는 않습니다. И мы не погибнем, 그러나 고통 가운데 있습니다. но будем находиться в страдании. 여러분 정말 예수가 누구신지 언약으로 붙잡는 시간 되시길 Я желаю, чтобы это было время, когда вы могли ухватиться за то, кто такой Иисус Христос. 아멘. 그런데 대부분 사람들이 이걸 모르고 있습니다. Но в основном люди, они не знают этого. 교회 다니는 사람을 욕하고자 하는 게 아닙니다. Мы сейчас не ругаем людей, кто такой церковь. 그리스도를 모르고 있어요. Но просто они не знают, кто такой Христос. 그리스도 말고 다른 것을 붙잡고 있어요. Они постоянно держатся за что-то другое. 선행하면 된다. За добрые дела. 공부 열심히 하면 된다. Учиться хорошо нужно. 여러분 그거 가지고는 안 되는 겁니다. Не этими вещами, но мы не можем жить своей проблемой. 선행 이전에 До того, как будете делать добрые 공부 дела, 이전에 до того, как будете учиться, 내 신분이 바뀌는 것입니다. важно, чтобы ваше духовное положение поменялось. 그래서 종교라도 안 된다는 겁니다. И поэтому даже через религию мы не 그래서 можем 다른 이름으로는 구원하는 자를 이 땅에 주신 바 같다. И поэтому написано, что невозможно получить спасение, не дано нам другое имя. 아멘. 이 언약을 붙잡은 우리는 우리의 미래가 완전히 보장되어 있습니다. И поэтому мы те, которые ухватились за этот завет, поэтому наше будущее, оно гарантировано. 아멘. 꼭 언약 붙잡고 오늘 예수가 말씀의 주인공임을 언약으로 붙잡고 승리하시기 И 바랍니다. сегодня желаю, чтобы вы могли ухватиться за это, что Иисус является героем Слова. 아멘. 그렇다면 오늘 특별히 부활절이었는데 여러분 어떤 말씀을 붙잡고 나왔어요? И сегодня еще у нас праздник, мы знаем, что это Пасха Господня, воскресенье Христа. За какое слово вы ухватились и пришли на это место? 요한복음 11장 25절 26절 언약을 붙잡으시고 От Иоанна 11, 25, 26 ухватитесь за это слово. 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고
무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라. 이것을 너희가 믿느냐고 말씀하십니다. От Иоанна 11 глава 25-26. И Господь говорит, что Иисус сказал им: «Я есть воскресение и жизнь, и верующий в Меня не погибнет, но и не умрет, а оживет. И всякий живущий и верующий в Меня не умрет вовек». Веруешь ли сего? Аминь. 아멘. 여러분 이 말씀을 믿습니까? Вы верите в это слово? 아멘. 아멘 안 하신 분은 안 믿습니까? А те, которые не сказали, не получается, вы не верите? 여러분 이 말씀을 믿습니까? Вы верите в это слово? 아멘. 아멘 하신 분만 만배 축복 받으시고. А те, которые сказали аминь, они получат миллионкратное благословение. 아멘. 오늘 이 언약의 말씀을 붙잡아 나왔습니까? И сегодня мы хватились за это, когда шли сюда на это богослужение. 아멘. 그렇다면 여러분은 영원히 멸망하지 않을 것이요 예수님 손에서 빼앗을 자가 없다는 것을 아시라. И поэтому здесь написано, что верующий в Меня вовек не погибнет. И написано, что никто не отлучит вас из руки Божьей. 어떤 걸로도 예수님의 사랑을 끊을 자가 없습니다. Написано, что никто не сможет отлучить вас от любви Божьей. 그게 여러분의 신분입니다. Это есть ваше положение. 아멘. 이 그리스도의 말씀의 주인공 되신 언약을 붙잡고 지금 예배드리시고. И поэтому, ухватившись за этого Христа, держите за этот завет и несите богослужение. 아멘. 다시 한번 합시다. Давайте еще раз повторим. 나는 하나님의 자녀다. Я чадо Божье. 이슈라스 트레치들이 아멘. 여러분이 그 신을 고백할 때 하나님이 듣고 사단이 듣습니다. Когда вы исповедуете это исповедание, что вы чадо Божье, тогда и Бог слышит, и сатана тоже слышит. 아멘. 정말 이 신분을 붙잡고 말씀 주인공이신 그리스도의 언약 붙잡고 오늘 부활절 예배에서 승리하시기를 예수님으로 И 축원드립니다. внизу я благословляю, что сегодня, ухватившись за этот завет, вы могли иметь победу в богослужении. 이 사실을 하나를 몰라서 세상의 문제가 많아요. Из-за того, что мир не знает этой проблемы, поэтому приходят проблемы в этот мир. 두 번째입니다. Второе. 세상의 문제를 알고 나서 Она знала проблемы этого мира. 가나안의 여자는 이 세상의 문제가 영적인 문제이며 이 문제 해결자가 그리스도 예수야만 해결된다는 사실을 확신하고 나온 것입니다. Другими словами, эта женщина из Галилеи, она знала проблемы этого мира, и она знала, кто может только решить эти проблемы. Поэтому она пришла к нему. 그래서 막 소리치고 고함 질렀습니다. И поэтому она так громко кричала и просила и взывала к Иисусу. 주 다윗의 자손이여. Она говорила: «Ты, Господи, сын Давидов». 소리가 너무나 커서 지금 예수님의 이 일을 해결해 준 것이 아니에요. И не потому, что она сильно кричала, громко кричала, поэтому Иисус сразу не решил ее проблему. 주 다윗의 자손 예수시여. Она говорила: «Ты сын Давида». 그만큼 간절했다는 것이야. То есть настолько она искренне в это верила, и поэтому она громко кричала. 여러분 간절했다는 그 말 앞에는 무엇이 있는지 아십니까? Как вы думаете, что значит, что она искренне это делала? 확신이 있어. То есть она была уверена в этом. 이분을 만나면 내 모든 문제가 해결됨을 확신하기 때문에 간절하다. Из-за того, что она была уверена в том, что если я встречусь с ним, то мои проблемы решатся, поэтому она громко кричала. 여러분 아무리 급하다고 여러분들이 거지한테 가서 돈 빌려달라는 사람은 없을 것입니다. Наверное, нет такого человека, даже если у вас не будет денег, никто же не пойдет к нищему, который на улице, и будет занимать его денег. 그런데 돈 있는 사람한테 가서는 분명히 가지고 있다는 걸 알기 때문에 가서 간절하게 부탁을 Только когда вы точно знаете, что у этого человека есть что попросить, только тогда же вы идете к нему и просите деньги взаймы. 이 여자가 무엇을 알았습니까? Что знала эта женщина? 내 딸의 문제는 영적인 문제임을 알 것입니다. Она знала, что проблема моей дочери – это духовная проблема. 내 딸의 문제가 지금 육신의 문제가 아니라 영적인 문제다. Она знала, что проблема моей дочери – это не плотская проблема, это духовная проблема. 그 문제를 해결할 분은 바로 예수님뿐이다. И кто должен решить эту проблему? Она знала, что это Иисус решит эту проблему. 거기에 대해서 확신을 가지고 지금 나온 И 것입니다. она имела уверенность, и поэтому она пришла. 내 딸의 문제가 창세기 3장 1절에서 6절 하나님을 떠난 문제다. И она знала, что проблема ее дочери – это Бытие 3:1-6, что тот человек отошел. 그래서 로마서 3장 23절에 보니까 모든 사람이 죄를 범하며 하나님의 영광에 이르지 И 못했다. поэтому Римлян 3:23 написано, что ибо все согрешили и лишены славы Божьей. 그뿐만 아니라 요한복음 8장 44절에 보니까 너희 아비 마귀에게 붙잡혀 있구나. Не только это, но она знала, что от Иоанна 8:44, что ваш отец дьявол. 이 문제를 해결할 자는 창세기 3장 15절에 당신임을 고백하고 나온 것입니다. И поэтому она исповедовала, она знала, кто разрешит этих проблем. 아멘. 아멘. 여러분 정말 문제를 바라보시고 그 문제의 해결자가 누군지
바로 아시기 И 바랍니다. поэтому я желаю, чтобы также вы знали, в чем заключается ваша проблема. 여러분의 ваша 가정에 проблема. 있는 문제, 육신의 문제 아닙니다. И чтобы вы знали, кто же разрешит ваши проблемы, потому что ваши семейные проблемы это не физические, плотские проблемы. 여러분의 это 부모에게 духовные 있는 문제, 육신의 문제가 아닙니다. проблемы, которые имеют ваши родители и дети, это не плотские 그 проблемы. 문제가 하나님을 떠나서부터 시작되는 거예요. Эти все проблемы пришли тогда, когда человек отошел 그 от Бога. 문제가 모든 저주 재앙에 묶인 И 것입니다. эти проблемы, они связаны с проклятием человечества. 여러분 열심히 살려고 노력하잖아요. Все люди, они живут усердно, они пытаются 선행하고 делать 살려고 добрые дела. 하잖아요. Они пытаются делать какие-то добрые дела. 헌신하고 봉사하고 살려고 하잖아요. Также они жертвуют своей жизнью, они делают пожертвования. 그런데 очень много. 자꾸 문제는 더 커지지 Но 않습니까? почему же проблема все больше 왜 усугубляется? 그렇습니까? Почему? 그의 배후에 사단이 있다는 것입니다. Потому что есть тот, кто действует, это сатана. 이 문제를 해결할 자가 여인의 후손 주 다윗의 자손 И 예수. она знала, что только семя женщины, и потом она продолжила, что ты сын Давидов. 아멘. 아멘. 그분이 당신이 바로 요한복음 16장 33절에 말씀하시는 세상을 이기신 분 아니십니까? От Иоанна 16:33 написано, что ибо Иисус сказал, что я победил этот мир. 아멘. Аминь. 예수님께서 이야기하셨습니다. Иисус сказал, 내가 세상을 이겼노라. я победил этот мир, сказал 당신이 Иисус. 세상을 이기신 주인공 И 아니십니까? поэтому вы тоже можете победить этот мир. 아멘. 요한복음 19장 30절에 모든 문제 다 이루신 당신 아니십니까? От Иоанна 19:30 он сказал, что все свершилось. 그 언약을 붙잡고 확신하고 간절히 나옵니다. И поэтому, ухватившись за этот завет, она предстала перед Иисусом. 그래서 당신만이 마가복음 3장 15절에 귀신을 내어쫓는 권세를 우리에게 주시는 분 아닙니까? И поэтому она, держась за Марка 3:15, исповедует, что только ты можешь решить мою проблему. 그뿐만 아니라 누가복음 10장 19절에 보니까 뱀과 절가를 밟으며 원수의 모든 능력을 제할 권능을 주시는 분 И 아니십니까? не только это, но Лука 10:19 она говорила, и она исповедовала, что у тебя есть власть, вся власть на небе и на земле, и наступает на всю силу вражью. Аминь. 아멘. 지금 예수 그리스도께서 부활하셔서 우리와 함께 계십니다. Иисус Христос воскрес, и сейчас пребывает вместе с нами. Аминь. 어디에 계신가요? И где Он сейчас пребывает? 내 마음속에. Он пребывает в нашем сердце. 저 하늘 보좌에 앉아 계시면서 내 마음속에. Он пребывает в Царстве Небесном и одновременно пребывает в нашем сердце. 그분이 하늘과 땅의 모든 권세를 가지시고 나와 계십니다. Написано, что имея ему всю власть на небе и на земле, он пребывает в Царстве 그분이 여러분을 Небесном. 부르실 때 함께 위하며 귀신을 내어쫓는 권세도 있고 전도도 함이라고 했습니다. Написано, что он призвал вас для того, чтобы быть вместе с вами и отправлять вас на проповедование, и дал вам власть наступать на змей скорпионов. 아멘. 그래서 고백하고 선포하시고 И поэтому нужно исповедовать. 이 поэтому 더러운 нужно 귀신은 주 예수 그리스도 이름으로 결박받고 물러가지. Именем Иисуса Христа я связываю и разрушаю все силы тьмы, которые находятся на этом месте. Аминь. 아멘 하신 분만 그 권세 누리세요. И те, которые сказали аминь, наслаждайтесь этой властью. 여러분 Аминь. 있다니까요. У вас есть эта духовная власть. 귀신이 제일 무서운 게 뭔지 아십니까? Как вы думаете, знаете ли вы, чего больше всего боятся бесы? 뭔지 아세요? Знаете вы? Знаете ли вы? Чего больше всего боятся бесы? Христа. 내가 슈라 이름으로 기도하니 이 더러운 귀신은 결박받고 물러가지. Когда мы помолимся именем Шура, тогда бесы от нас убегут. 귀신이 무서워요. Они будут смеяться над вами. 귀신이 제일 무서워하는 것이 예수 그리스도 이름으로 결박받고 물러가지. Бесы боятся, тогда вы молитесь именем Иисуса Христа. Аминь. 내 말이 아니라요. 사도행전 16장 18절에 보면 바울이 귀신을 쫓아내는 모습이 나옵니다. Это не мои слова, говорю, свиток, это написано сейчас в Библии. Павел изгонял бесов. 그 바울이 그 귀신 들린 여자를 쫓아낼 때 예수 그리스도 이름으로 명하노니 물러가지. Дело 8 глава написано, была женщина бесноватая, которая бегала за Павлом, и постоянно говорила, он сказал, что именем Иисуса Христа приказывает себе бес, выйди вон из нее. 바울에게만 그 권세가 있을까요? Только у Павла была такая власть. 하나님의 자녀에게 권세가 있습니다. У каждого чада Божьего есть такая власть. 요한복음 1장 11절에 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀된 권세를 주셨나니. От Иоанна 1:12 написано, а тем, которые приняли его верующим во имя его, дана быть власть чадами Божьими. 아멘. 지금 선포하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы сейчас вы исповедовали. 내 자녀 배우의 약사는 모든 응감의 사람은 주 예수 그리스도 이름으로 명하노니 결박받고 물러가지. Чтобы все силы сейчас, которые действуют на многих детей, именем Иисуса Христа были бы связаны. Аминь. Аминь. 악슬 부려도 없어요.
막을 필요도 없다. Не нужно вам злиться, нужно вам прикладывать какое-то усилие к этому. 언약만 붙잡고 조용히 해야 돼. Вам нужно даже, можно потихоньку молиться, 아멘. держаться за завет. 정말 빨리 깨달으시기 바랍니다. Я знаю, что вы могли это быстро 여러분 осознать. 빨리 깨달을수록 유익합니다. Чем быстрее вы это поймете, тем быстрее 여러분들이 больше будет 붙잡고 있는 благословения. 것이 다 헛된 것임을 알게 될 И 것입니다. тогда вы поймете, что за все, что вы держитесь, на самом деле, 많은 все 사람들이 다른 свое. 걸 붙잡고 고생하고 있습니다. Очень многие люди, они держатся за что-то ненужное. 영적인 문제는 종교로는 해결할 수 없습니다. Духовные проблемы невозможно решить религией. 종교는 모든 것 심부름을 할 수 있지만 영적인 문제는 해결할 수 없습니다. Религия, она делает очень много хороших дел, но она не решает духовные проблемы. 인간에게 있는 근본 문제를 해결할 수 있는 것은 여인의 후손, 주 다윗의 자손. И только семя женщин, только сын Давидов может решить духовные наши 그 проблемы. 문제를 언약을 알고 예수님 앞에 갖고 나가. И сегодня, держась за этот завет, она знала это, потому что этот завет она предстала пред Христом. 의사가 할 수 없는 것을 지금 예수님 앞에 갖고 나가. И то, что она знала, что врачи не могут исцелить эту болезнь, поэтому она предстала пред Христом. 마태복음 11장 28절에 말씀하십니다. Матвея 11:28. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. 여러분에게 Аминь. 무거운 짐 있습니까? Может быть, у вас есть какое-то бремя? 부활하신 예수님께로 가지고 나오시기 바랍니다. Идите к Иисусу Христу, который уже воскрес. 우리 마음의 쉼터가 바로 그리스도 대신 예수님이시죠. И Он говорит, что я успокою вас, то есть Он будет вашим покоем. 이 쉼터 안에는 참 안식이 있습니다. То есть в этом есть истинный мир и покой. 참 평안이 있습니다. Есть истинное блаженство. 참 행복이 있습니다. Истинное счастье. 그리고 참 응답이 있습니다. Есть истинный ответ. 아멘. 그래서 예수님께서 말씀하십니다. И поэтому Иисус говорит. 요한복음 15장 7절에 От Иоанна 15:7. 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라고 하셨습니다. Если вы пребудете во мне, и слова мои пребудут в вас, то чего не попросите во имя мое, то я вам сделаю. 이 땅의 모든 문제, 임마누엘 축복으로 모든 문제 해결받으시기를 예수님으로 Именем 축원드립니다. Иисуса Христа я благословляю, что все свои проблемы могли решить благословением Иммануила. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 믿음의 선포입니다. Провозглашение веры. 15절 26절에 보니까 자네 떡을 취하여 개들에게 던짐이 마땅치 아니하리라고 그랬습니다. И он говорит, что хлеб дается детям, но не в сад. 쉽게 말하면요. Другими словами. 너가 개다 이 말입니다. Другими словами он говорит, что как бы обзывает, то, что как бы вы собаки. 예수님께서 그때 당시 풍습에 따라 유대인하고 이방인을 구분한 것입니다. Потому что и тогда Иисус отделал иудеев от другого народа, потому что иудеи сами отделяли себя. 그래서 누가 주인이 자녀에게 줄 떡을 개에게 주겠느냐? И он говорит, разве можно давать хлеб, который даешь детям, давать собакам? 이게 얼마나 모욕적인 말이죠. То есть насколько это было унижение. 그런데 이 여자가 굉장한 믿음의 고백을 선포했어요. Но эта женщина исповедовала свою веру, свою великую веру. Что же она сказала? 예수님의 말씀이 옳습니다만 걔도 주인의 상에서 떨어지는 부스러기는 먹지 않습니까? Но она сказала, Господи, но ведь и даже псы едят крохи, которые падают со стола Господь их. 무슨 Что 말입니까? это значит? 예수님께서 말씀하신 대로 나는 자격이 없습니다만 나도 주님의 은혜로 살 수밖에 없는 사람이라고 고백합니다. Другими словами, она говорит, несмотря на то, что на самом деле я недостойна, то есть по своему происхождению недостойна получить это исцеление, но и ведь псы, они тоже получают эти крохи, она говорит ему. 이 사람이 믿음의 고백이 대단한 거예요. Другими словами, она исповедует свою веру, несмотря на свое происхождение. 그때 예수님이 말씀하십니다. Иногда Иисус говорит, 너 믿음이 좋다 안 그러고 너 믿음이 크다고 그랬어요. он не говорил, что у тебя хорошая вера, вот у тебя великая вера, женщина. 그랬더니 28절에 너 소원대로 되리라고. И поэтому он говорит в 28 стихе, да будет тебе по желанию твоему. 그때 즉시 나음을 И написано, что и тогда в тот час же исцелилась ее дочь. 아멘. Аминь. 믿음의 선포가 되는 곳에 치유 역사 일어날 것입니다. Там, где вы провозглашаете свою веру, там происходит исцеление. 아멘. 여러분 문제가 부닥치십니까? Допустим, вы сталкиваетесь с проблемами. 제일 먼저 하시는 게 뭔지 아십니까? И что вы делаете в первую очередь? 여러분 Что вы делаете в первую очередь, когда вас молимся? 솔직히 말씀해보세요. Ну, ладно, скажите. 문제 다 오면 제일 Вот 처음에 приходит 여러분 проблема, 하는 что вы 거 сразу делаете? Молимся. 그래 시라가 말했잖아요. Шура говорит, честно говорит, переживаем. 염려해요. Переживаем. 원망해요. Мы начинаем ругаться. 우리 내나 집사는
하나님은 기도한다지만 보통 사람들을 보면 원망하고 Но 불평하지 сколько 않습니까? этих не молятся, остальные переживают. 그렇죠? Так же? 고백하세요. И поэтому 여러분 문제가 들어닥치면 믿음에 선포하시기 바랍니다. как только приходит проблема, сразу провозглашайте свою веру. 예수가 그리스도시다. Иисус есть Христос. 이 문제 아멘. 다 해결합니다. И эта проблема тоже решится Христом. 여러분이 그 믿음에 선포되는 곳에 천군 천사가 동원될 것입니다. Потому что там, где будете исповедовать свою веру, ангел небесный, несомненно, будет вместе с вами. 아멘. 오늘 지금 여인이 나을 수밖에 없는 믿음의 고백을 선포했어요. И сегодня эта женщина, она исповедует свою веру. 그래서 우리가 지금부터 영원히 응답받을 수 있는 말씀들은 오늘 붙잡으시고 И поэтому сегодня вы должны ухватиться за слово, за которое вы будете держаться всю свою жизнь. 오직 예수 그리스도만 되시기 바랍니다. И я желаю, чтобы только через Иисуса Христа вы решали свои проблемы. 아멘. 오직 예수 그리스도만 응답받을 수 있기 때문에 그렇습니다. Потому что только Иисус Христос может решить наши проблемы. 여러분이 하나님의 자녀된 구원의 비밀을 붙잡고 기도하시면은 반드시 응답합니다. Если вы ухватитесь за это и будете молиться, несомненно, вам придет ответ. 아멘. 아멘. 나는 하나님의 자녀다. Я чадо Божье. 어떤 문제가 와도 선포하시고 Какие бы ни приходили проблемы, провозглашайте, что вы чадо Божье. 누구를 만나서 대화를 하더라도 선포하시고 И с кем бы вы ни встречались, не общались, всегда провозглашайте. 괜히 여러분의 나쁜 머리 가르쳐주지 마시고 그냥 예수 그리스도라고 선포하시고 Если человек не понимает, не нужно ничего, вы просто говорите, Иисус является Христом. 아멘. Решайте. 이걸 모르니까 길을 가르쳐준다고 하고 서로 빠져죽죠. И поэтому говорится, что люди, не зная этого, они учат друг другу пути, поэтому умирают. 믿음의 사람은 믿음의 말씀만 선포하시고 Но человек веры, я знаю, что вы могли исповедовать только свою веру. 아멘. 믿음의 사람이 먼저 인정해야 할 게 있습니다. Есть то, что человек веры должен знать в первую очередь. 역대상 29장 11절에서 14절. 아멘. Первое Паралипоменон, 29 глава, 11-14. 하나님의 절대 조건을 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли верить в абсолютное господство Бога. 아멘. 뭐라고 다시 고백합니까? Что исповедовал Давид? 천지에 있는 것이 다 주의 것이오이다. Он говорил, Господь Божий, все твое, все, что на небесах. 주는 높으사 모든 만물의 머리이시니 И 아멘. что ты являешься главой всего живого. 부와 귀가 주께로 말미암고 또 모든 사람을 크게 하시는가 강하게 하심이 주의 손에 있나이다. И он говорил, что власть и сила и могущество, и поднимать человека, и принижать его, все в твоих руках. Аминь. 아멘. 아멘. 아멘 하신 분만 Аминь. 아멘 줍니다. И те, которые сказали аминь, получат тысячекратное благословение. 그말 하려고 하니까 얼른 아멘 하시는 분 눈치채고 하신 분 И вот 있는데 только я хотела сказать, уже один умный нашелся, сказал аминь, успел. 여러분이 아멘 하신 분을 말미암아 제 말을 동의하고 하나님의 말씀을 그대로 응답받는다는 소리입니다. И когда вы говорите аминь, значит вы согласны с теми словами, которые написаны в Библии, и получается вы говорите Богу аминь. 먼저 믿어야 할 것 하나님의 절대 주권. Во что мы должны верить в первую очередь? Это в абсолютное господство Бога. 아멘. 아멘. 그렇다면 어떤 문제, 어떤 좋은 일도 하나님이 주관하시고 И поэтому какие бы ни были проблемы, хорошие дела, не плохие дела, всем этим руководит. 우리 기독교는 꼭 여기서 잡아요. Но христиане часто в этом ошибаются. 좋은 일은 하나님이 하셨고 Они говорят, хорошие дела это Бог дал, 나쁜 일은 사단이 해요. а плохие дела это сатана дал. 사단이 하나님과 대적할 수 있는 존재가 아니에요. Сатана, он даже не может подняться на уровень Бога, его даже невозможно сравнить. 하나님의 절대 조건 다 인정하시고 Потому что все находится в абсолютном господстве Бога. Верующий. 모든 만물의 머리이신 주여 Написано, что Господь, который является хозяином всего живого на 크게 земле. 하시는가 강하게 하심이 주의 손에 있나이다. Написано, что ты, Господи, можешь и поднять, и возвысить, и ты можешь, Господь, опустить до самой земли. 이 믿음을 항상 고백하고 선포하시고 И всегда исповедуйте эту веру. 그리고 여러분이 현장마다 가서 이언양을 선포할 때마다 현장의 전도들이 На всех местах действия, где вы будете продолжать свою веру, будут открываться двери проповедования. 마태복음 28장 18절에 20절에 가서 모든 민족을 제자 삼으라고 하셨습니다. Матфея 28 глава 18-20, Господь сказал нам, идите и поставьте мне учеников по 분부한 всему 모든 миру. 것을 가르쳐 지키게 И Он 하라겠습니다. сказал, что научите их соблюдать то, что я научил вас. 그러면 무엇을 가르치고 지키게 하시려고? Тогда что же нужно соблюсти? 이 말씀처럼 세상의 문제가
문제가 무엇인지 그 문제의 해결이 무엇인지 정확히 전달하지. Нужно точно передать, что является проблемой этого мира и решением этих проблем. 이때 현장의 전도문이 열게 돼. Тогда на возрастном действии откроются двери проповедования. 여러분이 하나님의 말씀을 붙잡는 그 순간 나음을 입을 것입니다. Тогда, когда вы ухватитесь за слово, тогда вы исцелитесь. 아멘. 말씀을 듣는 그때로부터 С того момента, когда вы услышите это слово, 창세기 1장 27절 28절에 하나님의 말씀을 받은 아담에게는 굉장한 지혜가 생겼습니다. в Бытие 1, 27-28 написано, когда Адам услышал это слово, то у него появилась великая мудрость. 아담이 하나님의 말씀을 잊어버릴 때 그 집에 사단이 역사합니다. И когда он потерял опять это слово Божье, тогда сатана стал действовать в его жизни. 여러분이 말씀을 받고 믿는 그때부터 하나님의 역사가 일어납니다. Когда вы будете верить в слово, с того момента Господь будет действовать. 아멘. 그러면 여러분의 가정과 사업체에 하나님의 말씀이 선포될 때 하나님의 역사는 반드시 일어나게 됩니다. И поэтому, когда вы будете на своих местах действовать, на своем бизнесе провозглашать Слово Божье, несомненно, Бог будет действовать. 아멘. 여러분 과거 여러분의 믿음의 발판으로 세우시고 Я желаю, чтобы ваше прошлое стало вашим основанием веры. 정말 모든 문제 해결자 되신 그리스도. Христос, который уже решил все ваши проблемы. 그분이 지금 부활하셔서 나와 함께 계시다. Он уже сейчас воскрес и пребывает вместе со мной. 아멘. 부활하셨다는 것은 죽음의 권세, 사망의 권세를 이기셨다는 증거입니다. Воскрес означает то, что Он победил смерть. 예수님이 우리의 죄 문제를 가지고 죽으신 것은 좋은데 부활하지 않으면 하나님이란 증거가 안 Если 나타납니다. бы Иисус просто забрал ваши грехи и умер, и не воскрес, тогда в этом бы не было бы смысла. 그래서 2014년도 정말 부활하신 예수님의 말씀을 체험하시기 바랍니다. И в этом 2015 году я желаю, чтобы вы на самом деле могли испытать в своей жизни Слово воскресшего Христа. 예수님은 반드시 부활하셔야 합니다. Потому что Иисус на самом деле воскрес. 왜요? Аминь. 말씀의 주인공이시기 때문에. Потому что Он хозяин Слова. 왜요? 세상 문제 해결자이시기 Потому что Он является хозяином решительности 왜요? ваших проблем. 그분이 믿음의 고백의 선포의 주인공이시기 И поэтому мы исповедуем Его. 아멘. 그리고 이 언약을 우리 후대들에게 전달해 주시고 И, несомненно, нужно передать этот завет своим детям. 꼭 전달하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли передать его. 그래서 우리는 렘넌트라는 언약을 И 붙였습니다. поэтому мы держимся за это ремонт. 렘넌트 남는 자. Ремонт это те, которые остались, это остаток. 이 언약을 붙잡을 남은 자가 가장 중요합니다. И важно те, которые останутся и передают этот завет дальше. 카자흐스탄 복음화할 수 있는 것은 전 렘넌트예요. Эти ремонты, которые сделают иудзацию Казахстана. 저들에게 이 복음을 지속적으로 전달하시고 И поэтому постоянно передавайте им этот завет. 주 다윗의 자손 예수야. Сын Давида. Господи, Ты сын Давида. 아멘. 이 축복이 여러분과 여러분 가정과 여러분 후대 영원히 있기를 예수님으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа я благословляю вас, чтобы это благословение было в ваших семьях, чтобы вы могли передать его вашим детям. 아멘. 기도하겠습니다. Будем молиться. 살아계신 하나님 은혜 감사합니다. Живой Господь, благодарим Тебя. 오늘 благодарим. 부활절 예배를 드렸습니다. И сегодня, Господь, у нас был день Пасхи, воскресения Христа. 가나안 여인의 믿음을 통해 그 믿음의 능력이 무엇인지 알았습니다. И женщина, которая пришла с Галилеи, она знала, что является силой воскресения. 그분이 말씀의 주인공이심을 고백합니다. И она исповедует, что Он является Христос и является хозяином 그분이 이 слова. 세상 모든 문제 해결자인 걸 고백합니다. И она исповедует, что Он разрешит всех наших проблем. 그분이 믿음의 선포한 대상자임을 И 고백합니다. она исповедует, что Он является решением всех наших проблем. 이 시간 부활하셔서 우리의 영혼들과 함께 하심을 И 감사드립니다. благодарим то, что Ты, Господь, сейчас воскрес и пребываешь вместе с нами. 성령의 충만함을 허락해 주시옵소서. Сейчас наполни нас Духом Святым. 예수 그리스도 이름으로 И мы 기도드렸습니다. молимся во имя Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘.